Ну, Наступаем на те же самые грабли, большие проблемы у нас, видите, и в Каменчуге, в центральной зоне, и сегодня. Вот. Ну, большинство футболистов выполнило установку, мне понравилась сама отдача, конечно. Вот. Но ну, грубейшие ошибки в обороне, мы так, нам сложно играть. Против таких команд, как «Жемчужина», сейчас «Горностаевка», потом у нас есть «Винники». Болисты против нас играют обученные, конечно, нам тяжело немножко с такими грубейшими ошибками. У обороне мы далеко не уедем, но пока так. Пока так. Если эпизоды хорошие, можно их добавить на Пропускать на первой минуте, первого тайма, вот на первых секундах и на последней минуте. Ну, это даже не детские ошибки. Просто ребятами немножко не соответствуют уровню. На эту позицию мы пока не, не можем найти человека, чтобы не забрать. Результат по игре? Результат, да. Результат по игре. Вопросов нет. Жемчужона хорошая команда, сыгранная, все. Опытное, они идут в первую лигу, я думаю, они выполняют эту задачу. Ну, и есть моменты, которые мы даже понимаем то и, и переигрывали очень я, Даже сегодня Якулов сыграл очень неплохо, мне очень понравился, он давно так не играл. Но. лидер действительно капитан, то есть я бы хотел, чтобы все так играли, как Поэтому... Я помню, не запомнили паузу чем-то. Я со старым Константином товарищем был у них, потому что у нас немножко, видите, проблемы с полем, они где тренироваться, они нам... Нас пригласили, и мы будем играть у них на центральном стадионе 8 числа в час дня. Если вмешается какая-то ситуация, то будем играть тоже 8 числа, но уже в 2 часа на синтетике здесь на тоже Очень тяжелая игра И так и получилось. навязал очень вязкую, очень плотную игру. В принципе, очень много проблем создал. Но носы, ребята справились постепенно выровняли добились того результата, который мы рассчитывали получить в этой игре. Если вот в первом поле и сейчас в кубке, помните, то Однозначно команда стала сильнее. Видно, что ребята там смотрели, отличается состав, в основном молодые пацаны. Они прогрессируют, они набираются опыта, и они уже совсем другая команда по сравнению с прошлым годом. Видно, что очень хорошо, и тактически грамотно очень Есть там, конечно, есть лидеры, это Ильшов Якубов, Кубов, которого все равняются. И, и очень понравился мне 14 го 22-й, очень, очень интересные молодые, у которых большое будущее, я надеюсь, и они сегодня очень здорово сыграли. Нам очень понравилось.